Колбилова Маша, 10 лет. Стихотворение для лабиринта.ру. Дети читают стихи. Попова. Слава военным. Слава нашим генералам. Слава нашим адмиралам и солдатам рядовым. Пешим, плавающим, конным, в жарких битвах закаленным. Слава павшим и живым. От души спасибо им. Не забудем тех героев, что лежат в земле сырой. Жизнь отдав на поле боя за народ, за нас с тобой.